у нас такой красивый лес, где много-много диких белок и крохотных чудных уточек. Кровёгров тебе есть! А вот как насчет силы? Сейчас проверим! Полукровка! Ты же командир! Не делай умное лицо! Эх, жить хорошо! А хорошо жить еще лучше! Корабли человеков между остров и материк пролив стеречь. Осторожно надо, а не тебе мешать колдунья искать. Мы поклялись, что не дадим им вырваться на свободу. Не я монстр, а ты. Ты и прочая мелкая нечисть, что заморала этот мир. Говори, где остальные? Я пытался зря не мучить вас. Но мое терпение кончилось. Говори! Объявлю Фиону своей королевой, а себя заодно. Королем Дилока! Капитан, созывай рыцарей! Мы проведем турнир! Ей тут не рады, как и тебе. Чего надо, Чаминг? Почему ты так рвешься в бой, Марат? Ты паладин, но кровожаден, как наш враг. Всю жизнь я не выпускал из рук меч. На моих глазах гибли герои и обращались в пепел королевства. Я бы хотела открыть спа во Франции. Твой отец гордился бы тобой. Это же его меч. Не бойся, Машери, я твой спаситель. Я вырвал тебя из лап зеленой твари. Конечно, моя вина. Позвольте представиться вам. Именно ты не дал Орде сгинуть в этом хаосе. Именно ты защищал нашу честь. С этого самого дня, Волжен, ты поведешь. А я пойду следом. Рыцарь круглого стола! Не терплю самодеятельность! Еще лучше, ярче блещет и веселей пейзаж, когда в желудке плещет C2H5OH. Быстро и дешево выполню любую халтуру. Итак, хватит вам сидеть и урчать пустыми животами. Прошу, господа, налетайте. Что ж, Фиона, расскажи нам, где вы живете. Не падай духом, Гойл. Это еще не конец. Итак, великашка, теперь моли о пощаде. Кота в сапогах. А вот и гости заявились, как и обещал господин. Чего? Принцесса Фиона? Ты что? О, слава богу. А где принцесса? В свадебном путешествии. Я ведь ничего необычного у вас на глазах не делал. Вперед, сыны Орды! Кровь и слава ждут нас! Ну ведь не все же Альянсу веселиться! Пусть домой домчатся в единый... миг! Кто с мечом к нам придет, тех проще застрелить. Тампон, скальпель, волшебную палочку. Фух! Спирт.